вот сегодня я вам хочу детально рассказать про то, каким функционалом обладает этот барбекю комплекс. Ну, во-первых, могу так сказать, что этот барбекю комплекс задуман так, чтобы он мог работать круглогодично. В данном случае мы находимся в беседке, летнем домике. Сама по себе беседка довольно герметичная, то есть здесь окна, двери. Чтобы барбекю комплекс работал корректно, ему необходимо сделать приток воздуха с улицы, что мы и сделали. Здесь футирована топка, топливник, для того, чтобы обеспечить надежность конструкции, чтобы ее от температуры не разрывало. Мы также предусмотрели еще в дымоходе клапан или заслонка, которая перекрывает дымоход, чтобы теплый воздух из беседки никуда не удалялся.